По-моему, второй раз нас соединяют, да? Э, как мне кажется... Не да, не ну ладно, я не стану настаивать. Возможно, мне показалось. Возможно, я обознался. Э, как вас зовут, о чем побеседуем? Меня зовут Павел. Давайте побеседуем об образовании молодежи. Интересно. Вы педагог? Вы педагог? Нет, у меня просто трое детей. А... Меня это очень сильно интересует. Это иногда даже более существенно, чем некоторые педагоги в нашей стране, должен вам сказать. Нет, не поверите, в вашей стране, и как и в моей, ну, педагоги по факту имеют одного ребенка. Это, ну, мой личный, ну, а, мы, а мы с вами в разных странах ну, живем. Вы откуда будете? Город-герой, Белгород. А вы, вы? Откуда будете? Город Гомель, Республика Беларусь. А, ну тогда у нас действительно разные страны, но союзное государство. Ну, так я же не естественно. Как по-белорусски общеобразовательный? Вы помните, как по-белорусски обще... общеобразовательный? Вы имеете в виду язык или суть? Слово общеобразовательный на белорусском языке, как звучит? Ох ты ж, ежик, ты задал вопрос. Респект тебе. Нет, ну что, серьезно, живете в Гуме. Общее и не Общий... знаете. Подождите, подождите, я сейчас помню. Я просто вы первый человек, который задали вопрос. Я сейчас помню. У меня просто написано человек. Москва, поэтому Огульно, я и задал такой вопрос. А ду кого вы? Сейчас, секунду. Не, я сейчас нахожусь в Москве в командировке. А, в я понял. агульно адукационный по вашему. По Москве. Да, да, да. Вот, дай бог, респект и уважуха. Человек, который знает белорусский язык. Я не Человек знаю респект... белорусский язык, к своему Он стыду, к своему стыду я его не знаю. Я просто когда-то в детстве путешествовал со школьниками по Беларуси и купил дневник дневник, школьный дневник, там было написано довольно адукационная школа. Я запомнил. Респект, а я учился уже, э, грубо говоря, после развала Советского Союза, все на русском языке было, в общем дело. Но у меня, я обожаю белорусский язык, я знаю кучу писателей на русском, но на белорусском языке. Не, ну, честно, ну, не было у меня на... <писано> написано, и мне не врезалось в память. Нет, вам респект и уважуха. А как вы считаете, Это кстати говоря, вот если мы уже коснулись этой темы... Я снимаю шляп. Да перестаньте, не преувеличивайте. Как вы считаете, если мы уже коснулись этой темы, нормальна ли ситуация, когда в Беларуси практически все образование на русском языке, два государственных языка, а в, Беларусь, в России нет ни одной школы, где бы хотя бы белорусский преподавался. Я могу это объяснить, почему это произошло? Нет, почему это произошло, я 100%. понимаю. Хотелось бы ваше, ваше мнение услышать. Что... Ну, на белорусском языке нету учебников по высшей математике. Почему? На белорусском языке нет учебников по... Э, ну, я откуда знаю? Я просто говорю, э, грубо говоря, я инженер-электроник, э, все, что я изучал, я изучал на русском языке. В Беларуси. В том плане. Ну, просто перевести, ну, вот, э, вот если Да-да-да, я просто говорю, даже если берем закон ОМА для участка цепи, как его озвучить на белорусском языке? Я лично не знаю. Ну просто потому, что вы учили просто на русском языке, языке. Я не знаю. Если бы вы учили Белорус... его на белорусском языке. Я русская фамилия. Не, если бы вы учили в Беларуси на белорусском языке, Может вы бы говорить. знали. Ну, просто по Да, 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 да. Нет, у нас все предметы были на русском, кроме белорусского языка. Вот и все. Ну, просто я сам. Грубо говоря, немножко, так сказать, э, человек, который любит разные языки, изучаю их, ну, мне по кайфу. Вот чем дело. Да нет, Мои я не дети, спорю. который в Деларуси, поняли. вы не поняли смысл ну, моего вопроса. Все на русском, все на русском, все на русском. Извините. Вы не поняли смысл моего вопроса. Э, э, суть не состоит. Хорошо, хорошо. Озвучьте, суть да, не состоит в том, что. Там плохой белорусский язык или хороший белорусский язык или русский плохой или хороший суть не в этом суть в том что в э, Беларуси образование на русском языке а в России даже нет школ где преподавался бы даже белорусский да. язык вот где суть вы не боитесь что язык вашей все страны все белорусы знают русский да я не против этого просто я к тому что так с такими успехами он белорусский исчезнет. Ну, вы же сами говорите, нет учебника. Так он исчезнет. Но ну, это и же не, русский, ну, это граждан, же не очень хорошо, когда язык целый... Нет, я просто говорю, я говорю, причина следственной связи. Это плохо, я прекрасно понимаю. Но носителей языка осталось очень мало. Ну, так это же ужасно. Просто. А вместе ну, с, с языком да, исчезнет и народ. Момент. Как, как, вы скажите в чем отличие русского и белоруса вот, если не секрет Ну в языке в культуре да, в истории на текущий момент вообще ни в чем Ну значит белорусов больше нет значит они исчезли Ну да значит они стали Есть? русскими но, но это же плохо когда но пропадает исчезли, весь народ это, само собой Вы не считаете, что это плохо, когда исчезает народ? Моя точка зрения, что весь народ... Нет, нет. Вы не считаете это не бедой? Считаем. Вы не считаете это утратой э, культуры, утратой э, целого пласта поэзии, э, <с Ugh> например? <служить> я, я понял. Я вас перебью. Позвольте. позвольте. Э, вот вы изучали биологию приматов? Э, нет, нет. Понял? Ну тогда не, не смогу вам привести пример. А вы считаете, что при... у Приматов, приматов есть какая-то культура, да, история, язык. Нет, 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 тут дело не в этом. Я вам не говорю про язык, культуру. Я говорю про инстинкты. Да, то вы И сравниваете так, белорусский есть. народ с, с обезьянами. Нет. Я правильно вас понимаю? вы живете в нет, Беларуси нет, и сравниваете... Я всех белорусские... людей сравниваю с кематами. Угу. Нет, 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 нет. Я сравниваю, ну, грубо говоря, если вы когда-нибудь у, у вас даже акцент белорусский. даже малых народов. У вас даже акцент белорусский. Так я веду, я гэкаю. Так это в любом случае я вырезал. Нет, так, я вас не упрекаю. Да я нет. в курсе. Я вас в этом не упрекаю. Знаю. Я гэкаю, хотя я этого не слышу. Нет, так Да ни в да ни в коем случае, все нормально. Ну, мы же с вами не приматы, чтобы, ну, грубо говоря, обсуждать язык. А приматы язык не обсуждают. Правильно? Мы как раз люди, поэтому и обсуждаем. Это никак не входит в три критерия. Ну, так я же говорю. Ну. Вы считаете, мы не можем обсуждать. Какая обсудить? разница, мы... на каком языке ты говоришь? Вопрос не в том, на каком языке ты говоришь. Вопрос да в том, что. Бе... Вопрос... Белорус... Вопрос в том, что белорусский язык умирает. А его душит как раз наш русский. Да, он умрет. Но... Ну, я не считаю, что это хорошо. Почему? Ну, что ж, еще что раз. Взяли? Стоп, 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 стоп. А вот с этого места поподробнее. С какого? А вот с, этого с какого? Места как его душат русские люди? Расскажи, я мне. не сказал русские люди, я сказал русский язык. Как ру белорусский язык? Ну русский, как русский язык душит белорусский. Ну я же вам только что пытался объяснить. Мне Смотрите, в Беларуси все образование Белоруссия. я рассказывал. Еще раз, еще раз, я, я еще раз говорю, я туповатый. Ну два раза объясните. Но... В Беларуси все образование ведется на русском языке. У нас, судя по всему, какая-то. Первый человек, который затронули этот вопрос. Ну вы меня прибиваете, да. как же я расскажу. Все, все, вы говорите, я молчу. Все, ведем диалог, excuse me. Высшее образование в Республике Беларусь, школьное образование преимущественно ведется на русском языке. Учитывая, что у нас союзное государство это приемлемо. И в Беларуси yes. два государственных языка, И при наличии двух государственных yes. языков, как правило, один из них выживает, второй куда-то вытесняется. В данной ситуации вытесняется э, белорусский язык. Потому что в городах, э, русифицированных, по большей мере городах Беларуси, даже население внутри городов использует э, по тем или иным причинам, а в основном по тем причинам, что образование в стране ведется на русском языке, используют русский язык. Тем самым вытесняя корен... язык коренного народа Республики Беларусь. В то же самое время... В то же самое время на территории... Нет, дело не в этом. Я не закончил. Нет, нет, нет. Я же не закончил. Да. да и... в то же время э, при наличии Это на тоже территории тоже. Республики Беларусь подавляющего большинства большинство российских школ на территории моей страны, России, нет ни одной школы, не то чтобы белорусской, а даже такой, где бы преподавался белорусский язык в качестве иностранного. Вот вам я объясняю, каким образом русский язык вытесняет, или иными словами, душит белорусский. Я понял. А почему белорусский не язык? Не, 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 дело не в этом. Почему белорусский язык стал мертвым? Ваш ну, человек... во-первых, он не стал мертвым. Мы его делаем мертвым. А почему? Объясню. Потому что не в себе. Ну, мне не смешно, честно говоря. Мы сделали за 30 лет на территории своей страны 90 языков мертвыми. А что там говорить о Беларуси? Теперь мы взялись из-за Беларуси. Что делает мертвым? То, что не выпускаются учебники в Республике Беларусь на родном языке. Хотя на самом деле они выпускаются. Вы ошибаетесь. И математика на белорусском языке, она существует, просто мало кто ее использует из учителей. Вы сильно ошибаетесь. И математику, и физику... Совершенно спокойно да. можно преподавать и легко преподавать так же точно на белорусском, как и на русском. Как-то же итальянцы в школах обходятся без русского языка, и белорусы бы обошлись. Ну, я ничего смешного не говорю. Если вам это смешно, то вам, может быть, стоило, да, стоило бы вернуться домой Нет, в Россию. Я дело не в этом. Я просто вас э, к веду своей. Я веду вас к своей точке зрения. Ну, к своему точку зрения. То, что я хочу вам ну, озвучить все время перебиваете там ну и понятно там я перебиваю Пардон. не используйте Может, французские быть, я. слова не в дело не в этом я хочу донести хорошо я хочу донести свою точку зрения вы изучали историю да блять Пардон. ну не матери ну, вы это? изучали историю второй мировой войны ну, в рамках школьной программы. Это супруга звонит. Ну, ответьте, я подожду. Да. Ответьте, я подожду. Ответьте, я подожду. Сколько носителей белорусского... Хорошо. Сколько было в процентном соотношении уничтожено количество носителей белорусского языка в Германии на территории Республики Беларусь? Сколько процентов вы Ну, вы хотите сказать удельно по... Видно, по... по соотношению к общей численности населения, да? Огромное количество. Да, да, да. Ну, Огромное процентов. количество. Я не знаю цифры носители, точные. Носителей белорусского языка. Я не знаю точные цифры. А, ну, ясно. Вы статистикой не владеете. Я понял. Ну так что просветите что меня. Ну, я, я, не, не я же не против. Продолжать. Ну, вы услышали то, что я хотел сказать. Да? Не, не понял. Вы Там тем, что вышло. вы оправдываете. Вы рассказывайте, что. Ну, вы хотите сказать, что мы, э, сродни немцам, э, должны поступать так же? Немцы уничтожали белорусов, и мы теперь уничтожим. Ну, это же, ну, как-то странно звучит. Нет, нет. Нет, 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 нет. Ой. Пардон. Ну, я немцы не уничтожали носителей белорусского языка, а теперь сказать, наша очередь или что? что? Я не пойму вас. Да. Ага. Вот она, что. -то. Ваша очередь. Пардон. Прошу прощения. Дожелись. Можно вопрос? Дожились. Да, слушай. Ну, я слушаю. хотел понять причины следственной связи. Ну, не могу понять. Угу. Вы говорите, что русские агрессоры, что они там что-то уничтожают. Я разве подобное что-то сказал? Что а у вас есть. Я что-то подобное сказал, за не выдумайте. Просто, просто спросил, просто спросил. А у вас что? в роду есть шизофреники? Мне об этом неизвестно, по крайней мере. Ну. Вы понимаете, понимаете, что такое? причинно следственная связь. Да откуда? Вы что, я же русский? Или не понимаете? Ой, ладно. Прошу прощения, блин, мне вполне... Як кто кажет слово на три буквы, увы, все.